Привет, меня зовут Павел, и я вам расскажу о пылесосе Norman AVC 511. Пылесос предназначен для уборки пыли и загрязнений с поверхностей посредством всасывания потоком воздуха. Компактный и легкий вертикальный пылесос имеет встроенный контейнер для сбора пыли. Шнур питания легко подвешивается на специальный крючок на корпусе. У прибора возможна вертикальная парковка. Подходит для уборки в автомобиле и в труднодоступных местах. Пылесос обладает хорошей мощностью всасывания, легкостью, маневренностью за счет колесиков на щетке и компонентом из комбинированной щетки для полок и встроенной щелевой насадки. За счет этого обеспечивается быстрая и качественная уборка. Пылесос Norman – это ваш надежный помощник в уборке.